Привет, привет, мои прекрасные друзья. Находимся мы с вами на горной дорожке серпантинной и приближаемся к интересному селу. Как я уже говорила, на букву П и заканчивается на С. Я-то знаю это название, а вам загадка. В конце репортажа узнаете, куда мы едем. Едем в горные села. Вот вам горы и пригорки, серпантины мы уже объехали, а теперь пахотные земли. Ну что, сделаем паузу, мои прекрасные друзья, и приедем, куда нам надо. Вот такие болгарские просторы, а горы все ближе и ближе. И мы едем в деревеньку горную или подгорную. Но поглядим, куда дорожка нас заведет. Вот мы почти на въезде в волшебную деревню. Название сейчас увидите. И секрета не будет. Видите? Сделайте правильное ударение. Подвес или подвес? Подвес, думаю. Подвес под горкой. Вот кметство. Нет, это не кометство, это болгарские яблоки. Ну, флаг висит. Значит, это государственное предприятие, народное предприятие. Видите? Бесконечные поля, сады, горы, моря. Вот это Болгария моя. Цвети, моя Болгария. Вот такая деревенская сага у нас получилась. Хорошо, что не все запели песню. Обычно люди кашляют и поют песни во время съемок. Особенно, когда предупредить, что не надо этого делать. Ну, вот такой вам колоритик. В горку едем. Это ж горная деревня. Комплекс. Кирковский комплекс. Так бывает тут тоже. Так, 3 минуты путешествия по подвесу. Думаю, достаточно. Или мы прям на объект приедем, интересно. Очень аккуратный город. Это не город, это деревня, аккуратная деревня. А вот и наша. Узнаваемо. Так, продолжим. Вышли из машины. Это самое дешевое из того, что мы с вами рассматривали. Оставлю в тайне. Кому интересно, скажу. Вот такая панорама. Видите, кладка. Старинно. Ну что, в добрый час. Тут у нас нет ни собак, ни хозяев. Никто не живет очень давно. Но сейчас посмотрим. Ага, надо убрать, и можно заезжать. В случае чего. Ну вот там кладки всякие.
Я вам, наверное, сделаю отдельно весь обзор внутренности. Ну, вот так это смотрится со стороны. А внутренности покажу отдельно. Для нашего суженного, ряженого. Итак, обнимаю вас, деревенской любовью. Чао-чао, мои прекрасные друзья.